اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وسيد العالمين محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Уважаемый джамаат, приближается долгожданный и почтенный день Арафа. В день, в котором все наши паломники, уехавшие из Дагестана и со всех уголков мира, будут стоять на долине Арафа. Не видели, говорит, шайтана более униженным, оскорбленным, печальным, чем день Арафа. Почему? Потому что, говорит, когда шайтан, Иблис, видит, какой рахмат Аллаха не спосылается тем, кто стоят на долине Арафа, у него, говорит, разрывается сердце. Как Аллах не спосылает рахмат, как Аллах прощает грехи тех паломников, которые стоят на долине Арафа, от этого, говорит, разрывается, говорит, сердце Иблиса. Поэтому день Арафа, дорогие мои братья, это почтенный день. Если человек не совершает хадж, ему желательно этот день держать уразу, соблюдать пост. А тот, кто совершает хадж, ему желательно этот день не соблюдать уразу, а покушать, поесть, чтобы у него были силы делать ибадат и делать побольше дуа в этот день. Потому что в хадисе пророка, саллаллаху алейхи вассалям, сказано: «Афдалу дуаи дуау яуми Арафа, ва афдалу ма культу ана, ва набийюна мин кабли, ла илаха илляллаху вахдаху ла шарика лаху». В книге Муатта имама Малика приводится хадис пророка, алейхиссалату вассалам, где Расулуллах говорит: самый почтенный дуа – это дуа, сделанная в день Арафа. Мы знаем, что в течение года есть особенные дни, особенные ночи, в которых Аллах отвечает на дуа, в которых Аллах открывает свой рахмат для уммата Мухаммада саллаллаху алейхи вассалям. Одним из таких дней является день Арафа. Побольше делайте дуа день Арафа. Делайте дуа для себя, для родных, близких, для города, для уммата, для Дагестана, для паломников, которые уехали в хадж. Делайте всем дуа, чтобы они благополучно вернулись, чтобы их хадж был принят Аллахом. Делайте дуа для нас и для уммата, и для Дагестана, чтобы Всевышний Аллах защитил нас от несчастья, бедствий, балаха, чтобы в Дагестане процветал ислам. Делайте дуа. Потому что пророк, алейхиссалату вассалам, в этом хадисе говорит: самый лучший дуа – это дуа, сделанная в день Арафа. Самые лучшие слова, которые, говорит, произносил я и пророки, посланники, которые были до меня, это слово «Ла илаха илляллах, вахдаху ла шарика лах». Нет Бога, кроме Аллаха, Аллах един, нет у Аллаха сотоварища. Вот эти слова являются, говорит, самыми лучшими словами, которые, говорит, когда-либо произносил, значит, пророк, который, говорит, был до меня, были до меня, и, значит, лучшие слова, которые, говорит, я произнес. В хадисе пророка, алейхиссалату вассалам, который приводит имам Муслим от Аби Катадат аль-Ансари, радiyallahu анху, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم عرفة فقال يكفر السنة الماضية والباقية. Когда, говорит, у пророка, саллаллаху алейхи вассалям, спросили о посте в день Арафа, пророк, алейхиссалату вассалям, сказал: пост дня Арафа смывает грехи прошлого года, ушедшего года, и грехи будущего года. Пост день Арафа прошлого года грехи и будущего года грехи смывает. Это как мы должны понимать? Все маленькие грехи, которые мы совершили, зная или не зная ошибки, маленькие грехи, они все очищаются соблюдением поста день Арафа. А грехи, которые мы даже еще не успели совершить будущего года, это означает, что Аллах нас будет баракатом этого дуа от многих грехов, которые мы могли бы совершить и попасть. Аллах, значит, баракатом поста дня Арафа, Аллах будет нас защищать от попадения, значит,
грехи, которые не нравятся и не довольствуются сам Всевышний Аллах Азза ва Джалля. Поэтому постарайтесь, братья мои, чтобы вы сами, члены вашей семьи, значит, день Арафа соблюдали пост. День Арафа, дорогие мои братья, приводится хадис пророка, алейхиссалату вассалам, приводит его имам Муслим от Сайидати Аиша, радийаллаху анха, قالت: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة. Нет, говорит, другого дня, в котором Аллах освобождал бы такое количество людей от ада, который, говорит, Аллах освобождает день Арафа. Такого другого дня, говорит, нету. Чтобы так много были освобождены люди от ада, которые заслуживают зайти в ад. Имеется в виду, грешные мусульмане, которые заслуживают зайти в ад, тот, кто проявляет уважение адаб дню Арафа, Аллах Азза ва Джалля им объявляет амнистию, спасены от тюрьмы ада. Аллах освобождает от ада. Стирает, значит, имя его списков обитателей ада, записывает обитателей рая, иншаллах. Дай нам Аллах тавфик, чтобы мы день Арафа, значит, проявили к нему должное уважение, побольше в этот день совершали хороших деяний, отдавали побольше садака по мере возможности, желательно побольше упоминать Аллаха, желательно побольше делать дуа. В некоторых хадисах, значит, упоминается хадис, слабый хадис, хадисун заиф, но в хороших деяниях можно заиф хадис использовать, это единогласное решение всех имамов 4 мазхабов. Желательно этот день упоминать, значит, читать 1000 раз «Куль ху Аллаху ахад», упоминается в хадисе, слабом хадисе. Поэтому желающие, у кого есть время, читайте 1000 раз «Куль ху Аллаху ахад». Значит, делайте хороший амал побольше, читайте Коран, а больше делайте дуа. Такого дня, которым Аллах отвечает на дуа, как в день Арафа, такого дня, значит, очень мало бывает в течение года. Это день ответа на дуа. Сразу за днем Арафа наступает светлый праздник, большой праздник, величественный праздник, праздник Курбан-Байрам. Праздник Курбан-Байрам, он является наиболее ценным и почтительным даже, чем праздник Ураза-Байрам. Но, однако, у нас в Дагестане на Ураза-Байрам люди готовятся, его, значит, есть ощущение праздника, на Курбан-Байрам такого не бывает. Почему? Потому что мы, значит, Курбан-Байрам как будто, значит, должным образом, как на Ураза-Байрам, такое, значит, внимание на нее не уделяем. Это наш недостаток, это наш минус. Ураза-Байрам, чем Ураза-Байрам, Курбан-Байрам, говорит, почти не является, значит, по степени важности и почтенности. Поэтому, дорогие мои братья, Курбан-Байрам, это байрам, это радость, радостный день, это праздничный день, который Аллах Азза ва Джалля сделал праздником, объявил праздником для уммата Мухаммада. Это праздник, в котором Аллах разрешил уммату Мухаммада радоваться в этот день. Ну, дозволим способом. Как радоваться? Радовать факиров, мискинов. Делать им садака. Если их значит, живот был голодным, накормите им, помогите им. Есть многодетные семьи, которые, значит, не хватает им на еду, на содержание. Помогите им. Пусть у них будет ощущение праздника день Курбан-Байрама. Вот ма'на, смысл байрама, праздника. Чтобы все мусульмане радовались. У кого есть возможность, будет радоваться, у кого нет возможности, будет, значит, печалиться. А праздничный день все должны радоваться. Значит, поэтому проявляйте, значит, уважение, должное внимание на Курбан-Байрам. Он больший праздник, почтенней даже, чем Ураза-Байрам. Этот Курбан-Байрам Всевышний Аллах сделал хикматом, мудростью, и, значит, является для нас важной сунной. Все имамы мазхабов, за исключением имама Абу Ханифа, сказали, Курбан-Байрам день, порезать курбан для того, кто имеет возможность, является важным суннатом. Суннаты бывают две категории. Просто суннат есть важный суннат. Порезать курбан в день Курбан-Байраму, кто имеет, значит, возможность купить барашку, для него является важным суннатом порезать курбан. Имам Абу Ханифа говорит, обязательно, говорит, порезать курбан. Не просто суннат, обязательно, говорит имам Абу Ханифа. Поэтому, значит, кому является суннатом резать курбан, дорогие мои братья?
тот человек, который праздничный Курбан Байрам день, есть у него средства лишние, имеется в виду, которые ему достаточно, например, на Ураза Байрам, на Курбан Байрам день и последующие 3 дня. Эти 4 дня являются праздничными днями. Курбан Байрам и последующие 3 дня. Если у тебя, говорю, есть имущество, достаточно, значит, еда, продовольствие, значит, на эти 4 дня, и если остается остаток, если этот остаток достаточный для тебя купить барашку, порезать курбан, для тебя, говорит, важный суннат порезать курбан. Имам Шафи'i, рахимахуллах, он в одном своем высказывании говорил: «Ла ураххису фи таркиха лиман кадара алейха». Я, говорит, не нахожу оправдания оставить курбан для тех людей, которые, говорит, имеют возможность. Имеется в виду, оставить важный суннат пророка, алейхиссалату вассалям, для этих людей, говорит, я оправдания не нахожу, если у них, говорит, есть возможность. В хадисах пророка, алейхиссалату вассалям, говорится, что курбан, жертвоприношение, и это животное, которое мы принесли жертву ради Аллаха, она станет для нас животным, который будет переносить нас по мосту Сирата прямо в рай. Пророк, алейхиссалату вассалам, в хадисе говорит: «Ахсину лахаякум, фа иннаха матаякум яум аль-кияма». Есть другая версия: «Аззиму лахаякум, фа иннаха аля сираты матаякум». Вы, говорит, режьте лучших, режьте больших животных на курбан, потому что, говорит, они будут для вас верховыми животными, которые, говорит, будут, значит, на которых вы будете перемещаться в судный день, на которых вы, говорит, будете перемещаться по мосту Сирата. Курбан, который ты порезал, если он будет слабым, маленьким, худым, здоровый человек как будет держаться на таком курбане? Поэтому желательно суннат, чтобы у курбана были большие рога. Баран с большими рогами, жирный, у которого много мяса, вот такой самый лучший, говорит, режьте на курбан. Пророк, алейхиссалату вассалам, говорит, порезал 2 барашки в день Курбан Байрама, большие были бараны, их, значит, цвета были бело-черными пятнами, с большими рогами. 2 курбана, говорит, порезал, говорит, пророк, алейхиссалату вассалам. И делал ният, я режу, значит, это от Мухаммада, от семьи Мухаммада, от уммата Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. От всего уммата порезал курбан Расулуллах, саллаллаху алейхи вассалям. Для пророка резать курбан было обязательным, для нас стало суннатом. Поэтому, дорогие мои братья, когда мы выбираем животное для курбана, мы должны выбирать самые лучшие, самые полноценные, у которых нет недостатков. Приводится хадис пророка, алейхиссалату вассалам, от Абдуллах ибн Курта, радийаллаху анху, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أعظم الأيام عند الله يوم النحر. رواه الحاكم. Самый почтенный день, говорит, возле Аллаха, это день Курбан Байрама. В другом хадисе пророк, алейхиссалату вассалам, когда, значит, желал порезать курбан от своей дочери Фатимат, радийаллаху анха, пророк, алейхиссалату вассалам, сказал: «Уми иля удхиятики фашхидиха, فإنه يغفر لك بأول قطرة تقطر من دمها كل ذنب عملت وقولي إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين». رواه الحاكم. Когда, говорит, пророк, алейхиссалату вассалам, желал, говорит, порезать курбан от своей дочери Фатима, радийаллаху анха, пророк, алейхиссалату вассалам, сказал: «Я Фатима, иди, стой возле твоего курбана». Когда его резали, пророк, алейхиссалату вассалам, сказал: «Иди, стой возле курбана. Поистине я, Фатима, первая капля крови, которая, значит, упадет с твоего курбана на землю, вместе с этой каплей крови Аллах, говорит, с тебя простит все твои грехи». Первая капля с курбана, которая, говорит, значит, от тебя порежут, я, Фатима, Аллах, азза ва джалля, смоет все твои грехи, которые ты до сих пор совершал. И ты, говорит, скажи это дуа: «Инна салати ва нусуки ва махьяя ва мамати лиллахи раббил аламин». Воистину, все на мои намазы,
все мои, значит, поклонения, имеется в виду и жертвенные животные и так далее, все мои поклонения, обряды, моя жизнь и моя смерть, это все принадлежит Аллаху и ради Аллаха. Вот эти, говорит, слова ты скажи, я Фатима. Также в хадисе пророка, алейхиссалату вассалам, приводится, значит, сказано: «Захху ватибу биха нафсан, фаиннаху ман ахаза удхиятаху, фастакбала биха аль-киблата кана дамуха, ва ша'руха махсурина лаху яум аль-кияма. فإن الدم إذا وقع في التراب فإنما يقع في حرز الله وأنفقوا يسيرا تؤجر كثيرا». رواه مصنف عبد الرزاق. И, значит, в этом хадисе сказано, что вы режьте, говорит, курбан. И когда режете курбан довольным сердцем. Довольным сердцем. Когда режете курбан, желательно, чтобы это не было, надо порезать. Вот деньги сейчас нету, деньги тоже жалко. Порезать, не порезать. Ну, давай мы порежем. Вот так не режьте, говорит, курбан. Режьте курбан довольным, желая воздаяния от Аллаха, довольным сердцем режьте, говорит, курбан, когда режете курбан. Чтобы у вас не было в сердце, значит, жадности и с каким-то сожалением не режьте его. Режьте, говорит, курбан довольным сердцем. Тот человек, который, говорит, значит, возьмет свой курбан, направит его на кибля, то каждый раз, значит, капля, ее, значит, ее кровь, ее волосы, они, говорит, будут охраняться для тебя возле Аллаха в судный день, чтобы ты получил воздаяние этого курбана. И воистину, говорит, капля крови, которая, говорит, падает на землю, она, говорит, уже, значит, будет сохранена возле Аллаха Азза ва Джалля. Для тебя как свидетельство, что ты порезал курбан ради Аллаха. Вы, говорит, расходуете, говорит, малое имущество, чтобы вы получали огромные воздаяния возле Аллаха. Также, дорогие мои братья, из, значит, необходимых условий, которые, говорит, мы должны знать для того, чтобы порезать курбан и чтобы наш курбан был полноценным, есть следующее. Сейчас вы, наверное, некоторые уже выбрали для себя животное, которое, значит, хотят порезать на курбан. Некоторые собираются выбирать, какое, значит, животное, значит, допустимо, какое нет, что, значит, является условием для животного, которое вы хотите порезать на курбан. Обратите на это, значит, важное свое внимание. Животные, которые режутся на курбан, три категории. Это верблюды, это корова и, значит, мелкорогатый скот, значит, овца или же коза. Верблюд должен быть 5-годовалым, которому исполнилось 5 лет и вошел в 6-й. Корова и коза, значит, им должно быть исполнено 2 года, полноценные 2 года, и которые уже вошли в 3-й. А что касается овцы или же барана, то, значит, он должен быть годовалым, которому исполнился полноценный год и вошел во 2-й. Некоторые из имамов Масаба Шафии, они сказали, если баран, он, значит, набрал вес, значит, набрал рост, если вот даже ему полностью полного года, если вот даже нет, но если условия, он выше 6 месяцев, около 8-9 месяцев, если у этого барана упали передние зубы, он тоже, значит, разрешается на курбан. Если ему года нет и передние зубы не упали у барана, он на курбан непригодный. Те, кто продают, значит, животных на курбан, баранов, овец, пусть они, значит, не обманывают людей. Пусть не говорят на тот баран, который год не исполнился, значит, пусть не называют его годовалым, потому что он за курбан не засчитывается. Он должен быть годовалым, или же должен быть ближе к году, но условием, что если у него передние молочные зубы выпали. Следующее. Время курбан байрама. Имеется в виду, когда нам разрешается резать курбан. Курбан разрешается резать, и ее время наступает только после того, как в курбан байрам день восходит солнце, с горизонта восходит солнце, и поднимается размером копья, вот с этого времени наступает время курбан байрама. Других масабов говорит, время курбан байрама и, значит, жертвоприношение наступает после того, как люди совершат
праздничный Курбан Байрам намаз. Раньше этого времени, кто порежет Курбан, имеется в виду до восхода солнца, и пока, значит, она не поднимется размером копья, значит, тот, кто порезал Курбан до совершения праздничного Курбан Байрам намаза во время пророка, алейхиссалату вассалям, он сказал: «Я Расул Аллах, я Курбан уже порезал до намаза». Пророк, алейхиссалату вассалям, сказал: «Он тебе не Курбан, просто тебе мясо будет, Курбан не будет. Курбан режется после, значит, восхода и, значит, после праздничного Байрам намаза», сказал пророк, алейхиссалату вассалям. Поэтому, чтобы ваш Курбан мясо не превратился, ждите праздничный ураза Курбан Байрам день, пока будет восход солнца и поднимется, значит, на горизонте размером копья. Или лучше всего совершаете вместе с нами здесь в мечети праздничный Курбан Байрам намаз, возвращаетесь, режете, и является суннатом, чтобы на Курбан Байрам намаз пойти в мечеть утром не позавтракавши. Чтобы первым, кто намерен резать Курбан, чтобы первым, что ты покушаешь этот день, чтобы это было мясо твоего Курбана. Желательно в мечеть пойти не поевший, возвращайся домой, режешь Курбан, сразу большой хороший кусок бросаешь на кастрюлю и с этого мяса кушаешь. Это самое желательное. Какие животные не допускаются на Курбан? Условием является, чтобы животное не было чересчур худой. Худой баран, который даже чуть-чуть даже жира нет, скелет. Скелет на Курбан резать нельзя. Если у Курбана порезано ухо, а это очень часто бывает, на это обратите внимание, очень редко можно найти овец здоровым, значит, целыми ушами. Значит, какую-то чашу вырезают или там, значит, какие-то свои знаки ставят, чтобы стадо с друг другом не перемешалось, если перемешается, чтобы можно было определить. Значит, чабаны эти метки ставят. Если уши барана просто есть разрез, прорез, если этим прорезом мясо, часть уши не отсутствует, наша масаби разрешается. Если есть дырочка, этой дыркой, если мясо не упало, просто отошла в сторону, дырка есть, тоже разрешается. Если какая-то часть ушла из этой дырки, значит, части ушей, этот курбан в нашем масабе не допускается. Поэтому постарайтесь найти барашку, значит, целыми ушами. Если вдруг алдарурат, значит, когда мы попадаем в трудное положение, нам разрешается перейти в другой масаб. Другой масаб тоже вам расскажу. Имам Абу Ханифа говорит, если из 3 частей уха отсутствует одна часть, а 2 части присутствуют, тоже можно на курбан. Если половина или же меньше, то уже не разрешается. 1/3 часть, значит, отсутствует, 2/3, если присутствует, имам Абу Ханифа разрешает. Это крайний случай. Постарайтесь найти целую. Не разрешается, чтобы у барана, значит, был отрезан хвост. Порода есть, метис порода, дагестанская порода, у них бывают длинные хвосты. Наши чабаны, чтобы они не ползли по земле, его режут хвосты. Обращайте внимание, отрезанным хвостом на курбан не разрешается. Почему? Потому что это уменьшает, значит, мясо этого курбана. Наши масаби не разрешают. Также не разрешается хромой. Хромое животное не допускается. Почему? Потому что это хромое животное, как здоровое, кушать не может, нормально ходить не может, он бывает обычно худым. Это дефект, недостаток. Хромой нельзя. Слепую нельзя. Также не разрешается и не засчитывается курбан, если вы порезали, значит, или корова ли это пусть будет, или, значит, барана вы, значит, овцу порезали. Если оказалось, что, значит, у нее есть уже зародыш внутри, то такой баран или такая корова, она непригодна на курбан. Получится просто мясо, но курбан по нашему масабу не получится. Есть масабы, которые сказали, если ты узнаешь, что там есть, значит, зародыш только лишь после того, как ты ее зарезал, то тогда газарал не делать. Если заранее знал, тоже не засчитывается. Это другой масаб. Наш масаб, значит, животное, которое, значит, уже отелилось и так далее, или, значит, баран, значит, барашка, значит, овца, которая, значит, выяснила, что у нее есть плод, то он на курбан не засчитывается. Поэтому, если сами не разбираетесь, спрашивайте у специалистов, которые могут определить, значит, ее можно или нет. А если, значит, будете резать, значит, баранов,
баран, значит там сомнений не бывает, можно или нельзя, баран 100% можно. Также не разрешается, чтобы у животного была чесотка. Также не является причиной для запрета, чтобы, значит, баран был, или баран, или же, например, бык, чтобы он был кастрированным. Это залом не делает. Почему? Потому что, говорит, от этого увеличивается мясо этого животного. Поэтому это, говорит, не является для него минусом, это является, говорит, плюсом. Поэтому, говорит, если кастрированное животное, или баран, или же, значит, бык, он для курбана разрешается. Когда можно резать, значит, когда можно кушать мясо своего курбана, а когда нельзя? Если вы сказали, я в этом году обязательно порежу курбан, или же вы сделали назру, взяли на себя обязательство, что вы курбан порежете. Это ваше животное, значит, если сделали назру порезать курбан, он стал для вас фарзом, обязательным. Если вы себя обязали порезать курбан, сделали назру, то это мясо для вас не должны, значит, и для вас, и членов семьи, вы не должны ее кушать, вы должны полностью ее отдавать садам. Кусочек даже нельзя оставлять. А если вы, значит, для себя фарзом не сделали курбан, сказали, я хочу порезать суннат курбан. Это мой курбан, если вы барашку сказали, это мой курбан, я ее обязательно порежу на курбан. Если определили животное, он стал для вас обязательным, если было намерение сделать его обязательным. Он стал для вас обязательным, и вы кушать из этого мяса вам запрещается. Тому, кто, значит, порезал, и членам его семьи. Все надо раздавать. А если же это суннат курбан, просто наступил курбан байрам день, вы хотите порезать суннат курбан, делали нет, я режу суннат курбан, это мясо можно и вам кушать, значит, обязательно надо отдать какую-то часть факирам, мискинам, и какую-то часть можно отдать тоже, и не факирам тоже можно отдавать. Ваши соседи бывают, значит, знакомые бывают, родственники бывают, после того, как вы отдали какую-то часть факирам, мискинам, оставшуюся часть можно отдать как подарок соседям, родственникам. Но учтите обязательно одно. Какая-то часть вашего курбана обязательно должна дойти, попасть на руки нуждающихся людей. Потому что этот курбан байрам день, он не будет курбан байрам днем и не будет радостным днем, если ваше мясо факирам на стол не попадает. Понятно же, да? Если все мясо раздадите соседям, родственникам, которые сами тоже 10 курбан порезали, а этот факир, который ни один курбан не порезал, ему этот праздник будет, что ли? Не будет. Поэтому факирам, мискинам тоже давайте долю, обязательно давайте. Некоторые имамы сказали, лучше всего, говорит, поделить курбан на 3 части. Одну часть оставляешь дома, другую часть отдаешь факирам, мискинам, третью часть отдаешь своим соседям, родственникам. Другие сказали, самое почтительное из курбана, чтобы ты оставил несколько кусочков для себя, чтобы поесть ради бараката этого курбана, а остальное все раздать, это является самым желательным. Все раздать, оставив себе некоторую часть, значит, это является самым желательным. Часто спрашивают, можно ли от покойного резать курбан. Некоторые говорят, что от покойного курбан резать нельзя, если у него нет васията. Но имамы нашим же масале, они сказали, что резать покойного от курбан сам, от себя, как садава. Садава же можно от покойного делать? Можно. Доходит до него кири? Доходит, никакого сомнения. Вот так, как ради садава говорит, от покойника можно, разрешается резать курбан. От живот более желательно, если хотите, от покойного тоже имеете право порезать курбан. Также хочу, дорогие мои братья, сообщить, что, иншаллах, мы связывались с нашими паломниками в Мекке. День Арафа будет 14 числа в понедельник. День Арафа, наступающий понедельник, 14 октября. 15 октября, иншаллах, будет Курбан Байрам день. Курбан Байрам день является суннатом тому, кто выходит на праздничный намаз. Желательно, чтобы он искупался, одел новую одежду, пошел с одной улицы, возвращался с другой улицы. Желательно выйти не поевшим на Курбан Байрам. И желательно, начиная с вечера маркача намаза дня Арафа, ночь Арафа, да, сегодня, значит, Арафа день закончился, начиная с маркача намаза дня Арафа,
желательно читать такбиры после каждого фарз и суннат намаза. Совершили маркача намаз, совершили ночной намаз, вот эти такбиры, которые мы читаем в Курбан Байрам дни, вот эти такбиры читать являются суннатом, до бакани намаза, до экини намаза, после обеденного намаза, последнего дня ташриха. После Курбан Байрама 3 дня ташриха, последний день ташриха, до маркача намаза, эти такбиры являются желательным продолжать после каждого фарз и суннат намаза. И хочу сообщить вам время, в котором вы должны прийти на праздничный намаз. Иншаллах, восход солнца будет 7 часов, поэтому ваазан мы начнем чуть раньше. Без 15, без 20, без 15, 7 начинается ваазан насихат. Приходите, участвуйте в ваазан насихате, чтобы вы побольше и поняли о Курбан Байрам дне и о его достоинствах. Иншаллах, 15 минут 8 в это время приблизительно мы начнем совершать праздничный Курбан Байрам намаз. Не опаздывайте. На праздничный Курбан Байрам намаз является суннатом приходить всем, и женщинам, которые на улицу обычно не выходят, и даже их пророк, алейхиссалату вассалам, собирал на праздничный Курбан Байрам намаз и на Ураза Байрам, чтобы они участвовали в этом хорошем баракатном мероприятии. Наверное, есть вопросы, которые я не успел всех охватить в этом моменте. И еще один момент. Часто спрашивают, можно ли порезать корову, покупает корову 7 человек. Как я сказал, значит, корове можно участвовать 7, а барашка весит только лишь от 1. 7 человек, например, хотят купить корову. И говорят, сколько кило мяса выйдет, мы тебе, в зависимости от килограмма мяса, мы тебе отдадим деньги. Такой курбан не получается, братья мои. Вы должны оценить корову, заплатить деньги, стать хозяевами коровы, потом только режьте его. А получается, если ты хочешь отдать килограммами мяса после того, как порежешь, ты режешь чужое мясо, которым ты не стал полноценным хозяином. Понятно же, да? Заранее цену установите, оплатите, потом уже режьте на курбан. И коровы, и, значит, барана. Разницы нет. И, значит, дорогие мои братья, еще раз хочу в конце напомнить, что у нас Арафа 14-го, 15-го Курбан Байрам, начало вааза насихата без 15, 7, иншаллах.